Ранее вице-премьер-министр Эльвира Сурабалдиева провела очередное заседание Республиканского оперативного штаба, где раскритиковала Минздрав и местные органы за отчетность о гуманитарной помощи. Она также отметила, что в отчетах не указано, сколько поступило лекарств и каковы их наименования. Ужасают случаи, когда врачи поликлиник в Бишкеке летом раздавали китайские противовирусные таблетки. Почему без проведения соответствующих проверок эти препараты были направлены в медицинские учреждения? Их состав, сертификацию никто не проверял. Однако их раздают гражданам, у которых в период пандемии иммунитет и так ослаблен. За такие случаи ответственные лица Министерства здравоохранения понесут дисциплинарные взыскания. По словам представителя Департамента лекарственных средств и медицинских изделий при Министерстве здравоохранения, переданные в качестве гуманитарной помощи со стороны КНР, такие препараты, как Закуми и Лянхуа, широко используются не только в Китае, но и во всем мире. Конечно, наша гуманитарная помощь в Кыргызской республике, требований нету, чтобы они были зарегистрированы в Кыргызской республике. А проводить какие-либо лабораторные испытания у нас по методика определения отсутствует, так как они не были зарегистрированы, поэтому какие-то проводить испытания какие-нибудь определения невозможно, потому что методика нет определения. После заявления вице-премьер-министра заместитель министра здравоохранения Мадымин Каратаев сегодня заверил, что распространяемая информация не подлежит действительности. По сложившейся ситуации мы будем сейчас поднимать все первичные документы. Там упомянута моя фамилия. И я хочу ответить, что, во-первых, при распределении меня не было в городе. Во-вторых, мы дадим официальный комментарий на этот счет в виде письма позднее, пока ведутся работы. Между тем, по словам специалистов, завозимая в Кыргызстан гуманитарная медицинская помощь должна пройти определенные правила. Например, Министерство социального развития, во-первых, должно определить, что завозимый груз является гуманитарным. Во-вторых, необходимость в этих препаратах. И третье, должно отслеживать целевое ее использование. При этом следует отметить, что при ввозе ранее упомянутых лекарственных средств были ряд нарушений со стороны Министерства социального развития, Министерства здравоохранения и Департамента лекарственных средств и медицинских изделий при Министерстве здравоохранения, уверены эксперты. Были розданы биологически активные добавки, ввезенные в виде гуманитарной помощи без определенных сертификатов качества Кыргызской республики. Это чревато тем, что оно могло иметь побочные эффекты или же иметь более еще непредсказуемые непредсказуемые действия, допустим, организма наших граждан. Экс-министр здравоохранения Батыр Алиев выразил свое мнение о том, что в срочном порядке республиканский штаб совместно с Министерством здравоохранения, с экспертным советом должны дать разъяснение по поводу распространенной ранее информации с гуманитарными лекарственными средствами. Медикам не нужны лишний раз оказаться под подозрением, что это вдруг какие-то лекарства, завезенные без регистрации, без каких-либо научных обоснований, использовались в целях диагностики и лечения. Медикам это не нужны. Поэтому я бы просил, чем быстрее, тем лучше. Конкретное разъяснение по поводу вчерашней информации о том, что завозились лекарственные средства. Отметим, во время резкого роста числа заболевших коронавирусом летом этого года, несмотря на обещания властей о контроле ситуации, возник дефицит некоторых лекарств. В аптеках выстроились большие очереди, цены на препараты выросли, отмечают специалисты. Азамат Кенжешев, Алтынбек Саакиев, Нью ТВ.